Прохорова, шумит кустарник наотес. Александр Сергеевич Пушкин. Шумит кустарник наотес, олень веселый выбегает. Пугливо он подножный лес, старшины острый озирает. Глядит на светлые луга, глядит на синий свод небесный. На днепровские берега, венчанные чащу древесной. Недвижим строен он стоит и чутким ухом шевелит. Но дрогнул он, внезапный звук его коснулся. Боязливо он шею вытянул и вдруг с вершины прянул.